Всем привет, с вами Вика. И давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. На кого же обратить внимание? Что же за женщина ходит вокруг вас, вокруг да около, да, на которую вы не обращаете внимания, может быть? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы находитесь. Ух ты, какой вы искуситель! Знаете, в вашей жизни было либо же очень много женщин, либо вы очень хороший любовник, с чем я вас могу смело поздравить. А может быть, у кого-то два в одном. Вы человек, который переживал, в принципе, очень нелегкую такую личную жизнь. У вас было предательство, у кого-то проиграется, что и вы предавали, да? Ну, то есть были такие косяки. Вы человек, который, знаете, вот вы очень такой пробивной, даже в чем-то упертый. Вы вот если поставили цель, вы не успокоитесь, пока ее не добьетесь. Вы человек, который в своей жизни, возможно, даже испытал какие-то зависимости. Опять же, у каждого это проиграется по-своему. У кого-то это, может быть, по молодости было, у кого-то в более старшем возрасте. Вот давайте уточним сейчас, почему. Это еще могло быть из-за несчастной любви. Это, знаете, та ситуация, когда, допустим, женщина предает, и мужчина начинает очень плотно так заглядывать в рюмочку чая, просто чтобы отвлечься, чтобы, ну я не знаю, забыться там, да, чтобы вот эти негативные мысли, грусть, печаль, тоска, чтобы не накрывала просто, иначе депрессняк жесткий. Напишите, у кого так было. У кого-то из вас может проиграться, опять же, да, в очередной раз у нас выпадает в раскладах, что, может быть, вы связаны с формой, да, вот по работе, вот как-то, опять же, у кого это как проиграется. Полиция, пожарные, военные, кто-то в охране, может быть, да. Вы человек, который, знаете, вы сделали себя с нуля. И свою карьеру, и свою жизнь, да. Даже вот то, что вы купили, там, машины, квартиры, вот вы это сами выложили кирпичик по кирпичику. У вас есть такой, знаете, стержень мощный. Далеко не каждому везет иметь такой стержень, такую хватку, вот добиваться в жизни того, чего ты задумал. У вас же это есть, это ваш огромный плюс. Для вас, знаете, вот чувство – это то, что вами движет. Вот когда рядом с вами есть любимая женщина, тогда вам море по колено, тогда вы порхаете, вы летаете, вы готовы горы сворачивать. Но когда же рядом нет любимой женщины, а тем более, когда вы ее потеряли, ну это сродни такой маленькой смерти. Причем я вам скажу, что сейчас, вот да, сейчас я не вижу рядом женщины. И среди вас есть те, которые даже не замечают каких-то других женщин, новых вариантов. При том, что они сами могут липнуть к вам, они сами могут флиртовать, заигрывать, там, приглашать в гости, все что угодно. Да, вы знаете все эти женские штучки. Но вам настолько это неинтересно, то ли вы еще, кто-то не отошел от прежних отношений, да, вот не можете забыть. Кто-то, ну, настолько в таком пессимистическом настроении находится, что вообще не до отношений. Просто не до отношений, да? Опять же, у кого как проиграется, это общий расклад, не забываем. Но то, что как-то женщин вообще не вижу, ну да, могут вот проскакивать еще по дьяволу, могут у кое-кого из вас проскакивать романчики. Но опять же, это романчики, это ни о чем. Это просто, чтобы, знаете, не сойти с ума от одиночества. Это просто, чтобы как-то разнообразить себя. Кто-то скажет, это для здоровья, да? Ну, у каждого свои версии будут. Но на самом деле, я вам скажу, та женщина, которая рядом с вами, вот, которая такая вот по вызову, скажем, вы сами прекрасно понимаете, что с ней ничего не будет и быть не может. Потому что вы совершенно не такую женщину хотите, как она. Так, что еще мне поведают о вас? Что же мне поведают? С деньгами, в принципе, у вас, я не скажу, что есть какая-то проблема такая. Но дичайшую боль вы, конечно, пережили в своей жизни. С чем связано? Ну, это связано, опять же, с женщин. У всех, смотрите, как проигрывается. У всех абсолютно по-разному. У кого-то с деньгами был безумно тяжелый период.
он прошел, к счастью. У кого-то с женщиной, да, вот расставание, одиночество было. Причем у многих проиграется расставание через магию. Вот по Луне очень часто проигрывается магия. Поэтому, знаете, сказать, что у вас такая вся жизнь в шоколаде была, либо же есть, но я не могу. Абсолютно не могу. Были в вашей жизни тупиковые ситуации, из которых вы, да, вы пытались, вы выруливали, но было тяжело. Да, это, скорее всего, связано с любовью. Вот с любовью у вас были самые такие тяжелые переживания. С отношениями связанные, с семьей, с любовью, из которых вы тяжело выходили, а кто-то, возможно, и сейчас еще выходит, если это свежее такое, недавнее расставание. Так, давайте-ка будем, ребятушки, разбираться, какая же женщина к нам пришла и вообще где она обитает, кто это такая и с чем ее едят. Ну, смотрите, сразу же мне показывают женщину, которая, в общем-то, неплохо стоит на ногах. Она, я не скажу, что она охотница за деньгами, потому что у нее, в принципе, деньги есть. Она зарабатывает прилично. Я не скажу, что она там миллионерша, но, слава богу, ей хватает. Она не охотится ни за кем. Она живет какой-то период для себя. Вот у нее есть за что жить, да, вот она зарабатывает, она живет для себя. Это женщина, которая, знаете, она обитает где-то вот возле вас, недалеко, абсолютно. Опять же, мы не привязываемся к месту, но она давно положила на вас глаз, хотя вы ее почему-то не замечаете. Знаете еще, что может быть? Потому что вы ее побаиваетесь. Да, вы для себя можете отметить, вот такая интересная женщина, там на работе, по соседству, еще где-то в компании, где угодно. Но опять же, вы как будто ее вот побаиваетесь, да? Потому что, как правило, у нас красивые, ухоженные женщины, да еще если она там, я не знаю, стильно одета при деньгах, ну, женщину при деньгах, да, хорошо одетую, это всегда можно заметить. Вы ее даже как-то побаиваетесь. Я не скажу, что вы с ней так очень плотно общаетесь, нет. А она-то влюбилась в вас, ребятушки. Она влюбилась, но она очень тщательно скрывает свою вот эту вот любовь пресловутую, да? Может даже проиграться, что у нее есть ребенок, но это ребенок маленький. Я знаю, что среди вас есть такие, которые, ну, не очень любят женщин с детьми. Для меня это, конечно, не очень такой приятный момент. Ну, я просто не могу этого понять, да, вот если ты любишь человека, то ты полюбишь ее и ребенка, правильно? Ну, я понимаю, что как своего никогда никто не полюбит, но, по крайней мере, подружиться можно, да, вот принять ребенка можно, тем более, что маленький ребенок, ну, здесь можно реально воспитать как своего. Эта женщина, знаете, вот она мне почему-то идет как женщина-загадка, вот есть какая-то в ней такая манящая загадочность. Вот я пытаюсь ее описать, и вот мне, знаете, вот идет такая информация, вот какая-то вот как лесная нимфа, я не знаю, почему мне пришло это в голову, конечно, но какая-то загадочность. Женщина такая очень необычная, она может иметь, ну, либо же такую внешность очень необычную, какая-то, знаете, вот бывает восточная красота, бывает какая-то такая изюминка, которую даже вот невозможно описать, да, вот что-то пленит, какая-то, может быть, энергетика у нее есть, что к ней тянет. Она хороший собеседник, она, я не скажу, что она прям такая веселушка-хохотушка, она скорее такая более уравновешенная, она более такая, знаете, ну, такие обычно домоседки, она не гулёна абсолютно. Знаете, вот эта женщина заприметила вас после какого-то такого случая, но опять же это будет, ну, у каждого по-своему проиграется. Какой-то был случай, она то ли видела лично, ну, либо же, ну, вот как-то слышала, да, как вы общаетесь с другими людьми, как вы помогаете, как вы входите в положение другого человека. Вот такие вот, знаете,
чисто человеческие какие-то моменты, вот общение чисто человеческие, вашу отзывчивость, вашу вот доброту, помощь, поддержку. Вот какая-то ситуация была, вроде бы она так стояла в стороне, всего лишь наблюдала. Но это ее очень сильно зацепило. Я уж не говорю, что и внешне вы ей, конечно же, понравились. Но главное, что вы как человек, вот как человек очень сильно ее зацепили. Знаете, эта женщина, она щедра душой. Вот что самое еще важное. Она абсолютно не жадная. Она из тех женщин, которые вот даже мужчинам могут помочь в какую-то трудную минуту. Вот знаете, бывает, я думаю, у вас, может быть, у кого-то были такие случаи, когда вот, ну, в кафе, допустим, двое посидели, да, парочка, и обычно мужчина, да, расплачивается, а есть что женщины говорят, да я за себя заплачу, там, да, либо же, ну, если ты забыл деньги, я заплачу, ничего страшного, вот, ну, в таком плане. Для кого-то это удивительно, конечно, да, ну, вот она такая. Она может одолжить деньги, она может за что-то заплатить, да, она может что-то купить. Ну, то есть я не говорю, что она такой спонсор для мужчин. Нет, конечно же. Но, тем не менее, вот у нее очень такая щедрая, открытая душа. Но еще раз говорю, ребят, она старается не показывать. Она вот реально как будто тайная ваша поклонница. Она тайно в вас влюблена. Что же будет? Давайте смотреть вообще, возможно что-то у вас с ней или нет. Ну, смотрите, какой-то период вы еще будете, ну, как-то вообще в стороне от женщин. Опять же, у каждого это будет своя причина, да, их может быть миллион. Кто-то не хочет, кто-то не может, кто-то хочет вернуться опять, да, мы это все уже много раз разбирали. Причем я вам скажу, что среди вас есть такие люди, которые все-таки знают и заметили эту женщину где-то вот вокруг вас, которая обитает, да, где-то вы с ней пересекаетесь. Вы заметили, но бывшая не выходит из вашей головы. Вот вы подсознательно сравниваете всех женщин, которые попадаются у вас на пути. Поэтому еще у вас какой-то период, ну такой период застоя. Период застоя, период затишья. Вы пока вообще на женщин особо не будете обращать такого внимания. Ну, я не говорю, что там кто романит, то, пожалуйста, романьте. Я сейчас говорю именно о серьезных отношениях. Понимаете? Далее, что же будет все-таки дальше или не будет? А дальше понесется жара. А дальше, ребят, смотрите, будет какая-то ситуация, что вы с ней, ну, то ли это будет по работе, то ли в компании, вот как-то вы с ней сблизитесь, что это будет более такой близкий разговор. Вот вы пересечетесь и разговоритесь, и это будет именно та отправная точка, которая положит начало вашим отношениям. Здесь уже вы возьмете быка за рога. Здесь уже вы начнете проявлять инициативу, потому что вот реально вы ее заметите. Вот вы обратите как раз на нее внимание, на эту женщину. Если вы, смотрите, если вы начнете активно себя проявлять, если вы начнете, ну, такие, знаете, более активные действия по завоеванию этой женщины, то я вам скажу, что отношения будут очень стремительно развиваться. Потому что, в принципе, вы давно ей интересны. А здесь, когда уже вы свой интерес подключите, то здесь пойдет жара. Здесь будут страсти, здесь будут не просто какие-то романтические отношения, здесь именно будут любовные отношения. Но опять же, смотрите, ну это дилемма из расклада в расклад идет. Вот с одной стороны, вы понимаете, да, вы будете видеть, что эта женщина достойная, вы это даже почувствуете, но будете все равно себя периодически накручивать. А вдруг то, а вдруг все, а вдруг не получится, а вдруг снова те же грабли, да, ну то, что вы любите, в принципе, себя накручивать, да. Поэтому смотрите, ребят, если вы начнете активничать, еще раз говорю, у вас все получится с этой женщиной. Вот у нас по солнышку даже, да, у нас карта солнца выпала. Это будут гармоничные отношения, это будут очень такие теплые отношения. Я не скажу, что вы будете с ней там где-то по клубам зажигать. Это будут, знаете,
отношения очень спокойные. Это не так, как в 18 лет, что ночами не спишь, с ума сходишь, да? Это будет любовь, но она какая-то спокойная, взрослая такая любовь, обдуманная. Ну и, конечно же, постепенная. Потому что вы не готовы никак броситься в омут с головой. Вот эти вот ваши сомнения, обдумывания, они никуда ведь не денутся. Понимаете? Поэтому, ребят, я бы вам сказала, что вот те, кто опустил руки, да, те, кто потерял веру в любовь, кто уже не надеется встретить женщину, у вас, конечно же, появится женщина. Она, в принципе, уже вокруг вас обитает. Она рядышком. Просто присмотритесь, да, вот у кого где, опять же, в разных местах у каждого. Присмотритесь. Но я боюсь, что в ближайшее время вы все равно не готовы. Вот не готовы внутренне, вот какие-то обстоятельства, у каждого по-своему. Но довольно неплохие отношения могут сложиться с этой вашей такой тайной поклонницей, которая совсем недалеко возле вас обитает. Поэтому дерзайте, завоевывайте. Ветер вам в помощь, солнце в помощь, и все будет хорошо. Итак, давайте, ребятушки, подписываемся на канал, как всегда. Ставьте лайк, делитесь видео с друзьями. И всем пока!